Продолжаю повествование о шуме в Бат-Яме, так как история это очень показательная, типичная для Израиля. Вот уже первые уезжают от этой радости. Первыми уезжают китайские рабочие. Они тут снимали квартиру, они работают тяжело, встают рано утром, и просто они физически не смогли. Сколько они намучились, чтобы приехать на заработки в Израиль из Китая, и что они там расскажут потом, и какое мнение об Израиле в мире после этого, тут это все понятно. Сейчас полицейских очередной раз вызвали, они туда пошли, не знаю, сейчас замокнет это или нет, я что-то не очень сильно верю в это. В общем, люди начинают уезжать отсюда. И, собственно, цель достигнута. Для этого все это и задумывалось, чтобы посторонние уехали, остались здесь только африканцы, североафриканцы.